Люблю все то, что называю одним широким словом Русь. Люблю тебя, моя Россия, за твой характер боевой, за испытания грозовые, за величавый облик твой. Под крестом тем простеньким, ветром убаюканный, спит твоя кровинушка, ясный сокол твой. Порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей, не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. В то утро танки вышли прямо к Химкам, те самые, с крестами на броне. И старшая действительно старея, как от кошмара, заслоняясь рукой, скомандовала тонко: «Батарея! Ой, мамочка, ой, родная, огонь!» И зал. И тут они заголосили. Погружаемся и уходим под воду. Сколько дней не увидим небес синевых. Я прошу, вы за нас улыбнитесь восходу, и закату прошу вас, порадуйтесь вы. Сколько дней и ночей, сколько ранее уйти, будут родины сиять в положенный час. Я прошу вы за нас, болеем кайдите, на берегу и клёны глядите. Под сапогами, степями, полями, а кругом
сердце к сердцу тянутся они. Молодой лейтенант, окрылённый мечтою, молодой лейтенант, офицерская честь, жизнь еще впереди, ни минуты покоя, но для подвига места без сомнения есть. Офицерская жизнь, я ей не жалею, я главным скажу, ничего не тая. Взглянул по хозяйски кругом, замечая чужие глаза в тишине и другого на месте своем. А жена перед ним не мертва, не жива, и как был он в дорожной пыли, все поняв и не в силах придумать слова, поклонился жене этой земли. За великую душу подруги не мстят и не мучают верной жены, а с войны воротился не просто солдат, не с простой воротился войны. Если будешь на Волге, припомни рассказ, невзначай загляни в этот дом, где напротив хозяйки в обеденный час два солдата сидят за столом. Еду за город, крапива колется, поется ловушка над головой, и машет ветками моя околица, и пахнет клевером степи живой. Еду за море на зиму целую, под любопытство в чужом краю, и те же самые березки белые от удивления не узнаю. Пусть проходят года, но на лицах седых стариков остается беда той войны всех времен и веков, что солдат на смерть покидая родительский дом, и сражались они этих слез. Соседок по палате навещает, а ей лишь раз сынок халат привез. Про тапочки забыл, сказал смущенно: я завтра привезу, потерпишь, мать? Конечно, потерплю, я же на перинке в шерстяных носках могу лежать. Куда мне тут ходить? Простору мало, покушать санитарки привезут. Меня болезнь настолько измотала, что мне б лишь полежать да отдохнуть.
Я не помню своего отца. Только мне рассказывала мама про его улыбку с поллица, про характер добрый и упрямый. И еще мне говорила мать, что служа не для наград и званий, он людей стремился защищать, но однажды не пришел задание. Спасибо.